Салам алейкум, доброго дня, друзья. Сейчас чуть-чуть покажу, как мы здесь в деревне иногда отдыхаем. Буранище, буранище. Серега, товарищ мой хороший, купил вот такого зверька. Ждали снега очень долго. Чуть-чуть высыпал снег, решили чуть-чуть покататься. Много не хватает чуть-чуть скорости. Километров еще 30 бы ему для рывка взлетал бы. Ну-ка давай, рассказывай. Это Сергей. Да, он же токарь. Да, он же По каналу токарь, он едет. же сварщик, он же по любым вопросам справочник, короче. у Дай него. бог, стараемся помогать людям. Проводим досуг, как говорится. Да, да, надо чуть-чуть развеиваться. Да, а то вот у нас... хороший бы торчок найти, было бы вообще в ништяк. Ну да, стигнуть где-нибудь. Ну да. А ты там сделал горку, с нее не пробовал? Что я убьюсь на ней? Там взлететь можно, блин. Блин, вот здесь вот был бы он чуть подальше туда. А то, ну это, ну не то. Да, здесь она как-то намело Я плавно. сейчас еще разочек попробую, оттуда он с дороги попробую разогнаться. И Сюда, знаешь, ты думаешь, сюда выскочит? Да, попробую. Ну, пробуй. Ну, такой зверек. Конечно, не Ямаха какая-нибудь, но, блин, для сельской местности прет он очень неплохо. По снегу. По снегу летает. Ну-ка. Нету прыжка, нету трамплина. Здесь все слишком такое пологое, слишком ровное. Да не, он здесь Слабовато, не было да, отрыва. пологое все здесь. Да, не было отрыва. Такого хорошего сугроба-то нет у нас здесь. Снега-то, блин, по щиколотку намело. Да. Ну ничего, может сейчас этот снег, как сказать, на днях обещают же вроде бы. Может быть. Мороз вроде пришли, снег может придет. Я даже термостаты поставил на 150 и шторочку там более-менее. М. Они вроде стояли, термостаты. Готов к зиме, Да, короче. в тот раз поехал, я всегда люблю в маечке ездить, как Сергей Савелькин. Вот. Туда-сюда на транспортно нифига, в свитере уже зябко. Понял? У меня нету печки. У меня нет вообще печки. Как нету, там видал буржуйка какая стоит. А, не, я имею в виду в этой, в тракторе. А, Я трактора так потеплее не, оделся. ну не зимний вариант, да, ну что бы. Лишь бы летом не жарко было. Да, на и том со старой кабинкой не катал, у нас печки что ж не было. Она там-то и Вот не это нужна. снова, и то она ни хрена не греет, блин. Ну-ка, расскажи, что за зверь у тебя этот? Снегоход Буран. Советский снегоход. Главное, что советский. Да, под красным флагом всю дорогу. Главное, Вот. что Купил за советский. 55 тысяч рублей в Брянске. Ну, чисто как, скажем, как Чермет. Ну, более-менее тут что-то подкрутил. А движок там двухцилиндровый, да? Да, двухцилиндровый РМЗ 640, 28 лошадиных сил. Вот. Сальники поменял на коленвалу. Ну, так, что-то по мелочи, глобальных вложений вообще, считай, никаких нету. Вот. Буду ездить по мере отваливания запястья, туда ставить новые. Будет производиться замена по Да, мере да. отвалина, да? Пробег реальный? Не-не-не, что 2-300. да ему 70 лет этому снегоходу. Он еще Гагарина теперь видел. Так что на одной лыже, на двух гусеницах. Блин, зверек такой интересный. Ну,
Ну, чисто для досуга. Ребятишек покатать самому Да, потратиться. да, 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 да. Должна же быть у человека отдушина. Да, у меня да, один знакомый сделал этот аэросани, который с вентилятором сзади. Тоже вот сейчас, говорит, снег выпадет, приезжай, поедем покатаемся. И сейчас что-то молчит, снег вроде выпал, надо будет к нему тоже доехать. Говорит, там будешь ролики выкладывать в YouTube, говорит, про меня, этот, как я сани делал. И говорю, мне-то что, ладно, сделаем. И что-то не звонит, надо будет с ним связаться тоже. На аэросанях тоже покататься. Но он, говорит, да, летает, сколько жмешь, говорит, столько и летит. Да, там скорость. Только по прямой. Еще что хочу сказать. Я говорю, что вот мотор сразу подхватывает это все. Этот мотор авиамоделисты даже используют. Ну, я не знаю, не на аэросане, а вот на что-то такое. Может, какое-то крыло и вот это сзади пропеллер. Вниз стоит мотор вот этот РМЗ 640. Я особо в этом не силен. Как бы он со своими болячками тоже снегоход. Но мы не ищем легких путей. Да, да. Вот. Ямаху с магазина купить это слишком просто. Да, это... Да. Про то, что не ищем легких путей, это кто мой канал смотрит, тот 100%. по-любому знает, какие пути мы выбираем. Так что вот так вот. Ну что, поедем чуть покатаемся, поснимаем там на ходу. Давай. И чуть-чуть уже надо идти греться, блин, если честно. Поморозил лицо, глаза. Бывает. Решили, что надо прыгнуть на нем обязательно. Как тест-драйв и без прыжка. Ну-ка. Не прыгнул чуть-чуть. Ну, приподнялся, но не самое. Трамплин плохой. И полетел. Разгоняется, ну просто как не знаю что, выстреливает. Что вперед, что назад одинаково.